Ну хорошо, хорошо, хорошо. Костя, я буду здесь, отсюда. Костя, я прошу прощения, я думала, у нас два радиомикрофона, но у нас есть прекрасный наш звукорежиссер, которому не нравится то, что мы делаем, поэтому вот так все вот хорошо. Это нормально, я думаю. Звукорежиссеру да? Господь даст счастье. Да. Все хорошо. Это Костя Сухан, чудесный музыкант, наш московский, столичный клубной сцены. Ну и может пошире, чем клубная. Не, Костя, вот, о, супер, супер. Мы можем где-то угодно вставать. Да, джазовый музыкант, роковый музыкант, трансовый музыкант, такой на все руки мастера вообще. И на дуде игрец. Мы поехали. Всадники апокалипсиса, шеренгниадских исчадий, пройдут по земле, готовясь к Архангельскому собору. Кристаллом сияет совесть, и капает дождь за ворот, и свято внутри всюду, и вечно, и нерушимо, и надо б помыть посуду, и выстоять под нажимом истории, памяти, кармы, не обернуться, чтобы, и люди вокруг, как храмы. И я восстаю из гроба, и люди вокруг, как храмы. И я восстаю из гроба. И люди вокруг как храмы, и я восстаю из гроба. Снега в душе истома, долгожданный и вечный мир. Уходи из семьи, из дома, затеряйся между людьми. Растворись, как в воде таблетка, все, что сможешь, себе позволь. Хоть дойди до первого предка, хоть постигни всю свою боль. Не забудь обо мне, мой мальчик, никогда ни за что и ни с кем. Даже солнце в руке, как мячик, я отдал тебе связки систем. Очень тонких и чутких настроек, будь внимателен и не трудь.
Если надо, будь тверд и стоят, и рубись за святую Русь. Если надо, будь тверд и стоят, и рубись за святую Русь. Что странно, еле думаю, чуть дыша, вроде шагами еще мне рано, папа рано мне не палача, подтирать эти древние вязи ритуальных звездных узлов, я же с грязи и сразу в князи, я же, Господи, без тормозов. Убеги меня, Бог, что сдюжу, если скажешь, возьму тесак, чтобы душ леденящих стужу порубать. Коли на небесах мне дается такое право по землице пройтись огнем, я, конечно, останусь справа. С Богом, с Духом Его, весь в нем, все приму, как бы не хотело мое тело сковать меня. Забери тогда это тело, освети его до огня. Боже святый, Боже правый, мама, мамочка, будь со мной. Дай мне солнце, луну, все травы, землю всю мне отдай. Длиной, шириной, высотой, неважно, это все безразлично, мам. Развела бы лишь воля ваша блудных деток по их домам, ваша с папой святая воля, дух, что Божий коснулся тех, кто почти что истрел от боли, страшные доли земных утех. Из военных грех, перешедший за Рубикон всех посмертных, бессмертных рек, лишь икона, никак не он. Он придет еще следом вслед, колесницами из зари, вырывая ошметки лет, и к нему приползут цари, и князья океаны слез мерной кладью лягут к ногам
Тогда-то где-то здесь появилось этот многоязыкий гам, безголосого забытия, переволотой кутерьмы. Это может быть буду я, это может быть будем мы. Балансом мы хромаем сквозь, потому что первый раз ссаливают, и мы не можем найти точечку. Будешь читать, ну потом еще. Ты же не уходишь, мой дорогой. Почему ты хочешь не пойдешь? Вам и мне сошлись такие вектора, что лучше ты меня не трогал. Я падший ангел, черная дыра на службе у степого рока. Не лезь ко мне с советами, дружок, не сотрясай пустыни с навесами мою судьбу. Я твой электрошок земных страстей, которые вы сами, вы люди, оборзевшие в конец, по глупой воле выбрали в начале. Я ваш нечеловеческий венец, тоски и горя, смерти и печали. Над мне сомнений круговерки сфер, обрушены зловонный омут плена. Я только ваш, ваш город и муцифер. Смотрите, как горит моя гиена, маня себя манчим теплом шеренги замороженного мяса. Я ваша зависть, ваша алчность. Ом, я зеркало, в котором я масса, забывшая о Боге и душе, становится безликим перегноем. Когда вас не было, я был уже ваш падший ангел, вашего главы воли. Я в каждом теле, каждого светца, стремящегося к роскоши и смерти, я ваш отец, отвинувший от зла. Я ваши города, дороги, вести, больницы, тюрьмы, детские дома, расцветили убийцы, проститутки. Спасибо.